отстранились от Японии, значительно повысив градус напряженности в регионе. Кроме того, агрессивные действия японской стороны в отношении островов вызвали серьезные осуждения в отношении страны. За последний год наблюдались как обещающие налаживание китайско-японских отношений жесты, так и разочаровывающие шаги в противоположном направлении. Надежды на оптику в отношениях появились в ноябре, когда страна удалось прийти к консенсусу на полях встречи лидеров АТЭС в Пекине. Политических и экономических вопросов для Токио будет весьма целесообразно, чтобы Синдзо Абе, оставаясь во главе японского государства, перешел к выполнению своих обещаний, с одной стороны, руководя правым крылом политических сил, а с другой сотрудничая с Китаем в деле укрепления мира в Азии. Если в будущем китайско-японских отношений по-прежнему царит неопределенность, то в противоположность им отношения Китая с Республикой Корея вступили на путь стремительного развития после прошлогоднего июньского визита Си Цзиньпина в Сеул. Народы двух стран Второй мировой войны разделяют общее чаяние о мирной жизни. С другой стороны, являясь опорой мира и процветания в регионе, особенно в Северо-Восточной Азии, дали обещание приложить совместные усилия, чтобы сделать Корейский полуостров зоной свободы от ядерного оружия. Прогресс также был достигнут в экономической сфере. Обе страны завершили в ноябре длившиеся 2,5 года переговоры по двустороннему соглашению о зоне свободной торговли, которое, как ожидается, вступит в силу в 2015 году. Макрорегион Юго-Восточная Азия, расположенный к югу от Китая, представляет собой сильный кластер многочисленных, но при этом разнообразных народов, чьи отношения с гигантским северным соседом в течение прошедшего десятилетия в общем и целом двигались по восходящей траектории. Это когда премьер Госсовета Китая Ли Кэцян, Китай и Ассоциация государств Юго-Восточной Азии улучшит их партнерские отношения в наступающей бриллиантовой декаде, которая последует за результативной золотой декадой. Для народов Юго-Восточной Азии 2015 год обещает быть перспективным. Предполагаемое экономическое сообщество АСЕАН, которое ускорит процесс интеграции ассоциации, в скором времени примет окончательную форму. Однако территориальные споры между Китаем и некоторыми странами Юго-Восточной Азии, которые должны и могут быть разрешены в двустороннем порядке, периодически возникают и подрывают отношения Китая с Сеулом. Должна быть достигнута договоренность о том, что АСЕАН, будучи наиболее значимой региональной группировкой в Юго-Восточной Азии, не должна идти на поводу у отдельно взятой страны, которая может преследовать свои собственные цели и тем самым ставить интересы всего Союза. Китайско-вьетнамские отношения обозначились обнадеживающие признаки улучшения председатель Всекитайского комитета Народного политического консультативного совета Китая Ю Джиншан посетил страну в прошлом месяце. Обе стороны согласились должным образом разрешить морские споры и урегулировать разногласия путем диалога. Что касается Филиппин, которые в одностороннем порядке обратились в Международный арбитражный суд для разрешения территориального спора с Китаем вокруг Южно-Китайского моря, их опрометчиво